подготовительные работы по снятию старого слоя асфальта. Вот бордюры, новые бордюры заменили на новые бордюры. Все удивлялись. Ну в некоторых местах они были старые бордюры. Вон катки стоят, они уже перешли с той улицы на эту сторону. И вон бульдозер. Бульдозер будет выдавать. Вон машина, которая подогревает смолу. Сначала вот на этот асфальт старый, подготовленный без грязи, будет ложиться полосками смола. Потом дальше будут бульдозеры подавать асфальт. Вон те две машины, которые вдалеке стоят, которые выдают асфальт. А дальше пойдут вон те катки укатывать асфальт.